Дорогие слушатели, во-первых, очень приятно, что вы все пришли. Честное слово, я не ожидала, что будет столько народу. Я специалист по русской литературе. А на нашем факультете я долгое время читала историю кино, потом курс из литературы и кино. Сейчас с этого года этих курсов уже нет, но те знания, которые были, у меня остались. И в преддверии очередного праздника Победы мы решили поговорить о военном кинематографе. Начну я не с современного кинематографа, хотя, конечно, моя задача в первую очередь сказать о фильмах последнего десятилетия, потому что это высказывание наших современников, и я думаю, что любой миф нуждается в переосмыслении и в переформатировании. В противном случае мифы погибают. Поэтому, несмотря на то, что сегодня действительно уже не осталось практически свидетелей, не осталось художников, которые видели войну своими глазами, тем не менее, вот для того, чтобы мы помнили о войне и для того, чтобы она была частью нашей культуры, необходимо высказывание. И то, что сегодня говорится, очень спорно, но в то же время и очень интересно. Вот эти дебаты и эти споры позволяют нам сохранить память. Первые 10 минут я буквально прочерчу некие вехи и покажу, как оформлялась эта тема в нашей истории, и истории культуры, и истории кинематографа, а уже потом непосредственно перейду к разговору о современном кинематографе. Итак, в первую очередь мне хотелось бы сказать о самом первом войне, да, о самом первом фильме о войне. Вот посмотрите, 31 июля 1941 года, да, то есть прошел, по сути, месяц. Но уже тогда стало понятно, что война нуждается в каком-то оформлении, в слове. И выходит очень небольшой ролик. Это ролик Эрмлера, который называется «Чапаев с нами». Фильм «Чапаев» – один из самых знаменитых фильмов 30-х годов. Он был когда-то снят братьями Васильевыми. И этот фильм имел всенародный успех. Это первый герой, который стал всенародным героем и который соединил абсолютно все социальные слои. Я всегда говорю, что это единственное произведение искусства, которое, с одной стороны, очень любил Сталин, а с другой стороны, Осип Мандельштам. Да, вот два противоположных полюса. Это не столько фильм, сколько, как тогда говорили, агитка. Чапаев оживал, и Чапаев призывал к борьбе за Советский Союз, но на что бы я хотела обратить внимание. Какое-то странное пророчество, да, вот казалось бы, заказная короткометражка. И тем не менее, когда мы имеем дело с какими-то подлинными вещами, то происходит случайное совпадение. Чапаев говорит о том, что мы обязательно победим в этой войне, ведь у вас у всех есть винтовки, а у нас было по одной винтовке на троих, но это в гражданскую войну. Кто бы мог подумать, что в 1941-1942 годах наши солдаты будут воевать тоже с одной винтовкой на двоих. И я пришла на кафедру, когда у нас еще работал участник Сталинградской битвы. Он нам рассказывал, что им выдали палки под Сталинградом, и они с этими палками пошли для устрашения немцев. Это был реальный свидетель. Великолепное у нас оружие. С такой оружием ничего не страшно. Великолепные у нас бойцы, люди, у каждого сапоги есть. Так держитесь всегда, как мы дрались. То есть этот фильм открывает великую тему, которая до сих пор не исчерпана и, наверное, не будет исчерпана никогда. Это самое первое высказывание
о Великой Отечественной войне. Конечно, память о войне – это особая память, и, с одной стороны, это память, которой хочется забыть. Вы знаете, как участники войны не любили говорить о том, что было. Но, с другой стороны, сегодня я буду много рассказывать об этом, это то, что было подлинной жизнью. И прежде чем я начну разговор о кинематографе 60-х и 70-х, небольшое стихотворение Сергея Наровчатова. Это советский поэт. У него есть ряд немногих очень искренних текстов, пронзительных текстов. И один из этих текстов о главных. Не будет ничего тошнее, живи еще хоть 100 лет, чем эта мокрая траншея, чем этот серенький рассвет. Стою в намокшей плащ-палатке, надвинув каску на глаза, ругая всласть без оглядки все то, что можно и нельзя. Сегодня лопнуло терпение, осторченел проклятый дождь, пока поднимут в наступление, до ручки, кажется, дойдешь. Ведь как-никак мы в 45-м, победа вот она, видна. Выходит срок служить солдатам, а лишь окончится война, тогда-то главное случится. И мне, мальчишке, невдомек, что ничего не приключится, чего б я лучше делать смог, что ни главнее, ни важнее я не увижу в 100 лет, чем эта мокрая траншея, чем этот серенький рассвет. Да, вот очень точный текст, потому что для многих участников войны это действительно будет главное дело их жизни, и именно в этом деле они скажутся до конца. Вся оставшаяся жизнь уже будет не тем главным, через что они прошли. Вот тут сидит молодое поколение, и очень многие уже сегодня не знают те фильмы, которые составили славу отечественного кинематографа. Дело не в том, что эти фильмы были о войне. Эти фильмы были прорывом киноязыка. Эти фильмы поставили наш советский кинематограф в один ряд с европейским кинематографом и с так называемым неореализмом, который формировался именно в Европе, в Италии главным образом. Это такие фильмы, как фильм «Судьба человека», но этот фильм как раз многие смотрели, Сергея Бондарчука, фильм, который великий Росселлини назвал, это итальянский кинорежиссер, самым великим высказыванием человечества. И Росселлини искренне полагал, что ничего лучше мировой кинематограф уже не создаст. Это высочайшая оценка. Учтите, что это еще и все-таки годы мировой войны. И отношение Европы к Советскому Союзу всегда было настороженным. Это фильм Льва Кулиджанова и Якова Сегеля «Дом, в котором я живу». Фильм Михаила Колотозова «Летят журавли». Фильм Михаила Калика «До свидания, мальчики». Фильм Тарковского «Иваново детство». Фильм Михаила Рома «Обыкновенный фашизм» и фильм Ларисы Шипитько «Крылья». Фильмы, которые формируют совершенно другую оптику. Причем есть одно, что соединяет очень разных режиссеров и очень разные фильмы. Это тема войны без войны. Ни в одном из этих фильмов, по сути, вы не увидите крупное сражение крупным планом. Вы не увидите войну, вы не увидите практически кровь. То, что, кстати, на чем, точнее, отчасти спекулирует современный кинематограф. Почему это происходит? Потому что война настолько страшна,
что практически каждый, прошедший через нее, а режиссеры, которых вы видите, за исключением Ларисы Шипитько и Андрея Тарковского, все имели опыт войны. То есть они там были. Но приходя, они создают совершенно уникальное кино. Уникальное по светлости, уникальное по гармонии, уникальное по вере в жизнь, а это годы достаточно сложные. Кстати, хочу сказать, что праздник Великой Победы, об этом не все знают, начали праздновать только в 1965 году. 20 лет после 1945 года праздник не праздновался. Парад Победы прошел в 1945 году, он был в июне, и 20 лет за умолчание темы. Вы никогда не задумывались о том, почему в 50-е годы фильмов о войне практически не снималось? Дело в том, что это сталинская эпоха. Да, и Сталин, во-первых, с одной стороны, сводил счеты с военнопленными, с другой стороны, это, несмотря на Великую Победу, была неудачная страница его биографии. Мы оказались неподготовлены к этой войне, и он пытался эту память оттеснить на второй план. Ну, то есть прошла война, да, и мы забудем о ней. Все начинается только со смерти Сталина. Почему вдруг именно в оттепель появилось так много фильмов, которые сделаны удивительно. У меня сегодня нет времени для того, чтобы показать вам это кино, но вот перед вами кадр из фильма «Летят журавли». Это световая симфония. И делал этот фильм величайший художник 20 века и величайший оператор Сергей Урусевский. Фильм, который полностью играет на свете. То есть можно самостоятельно, вот эта световая линия и световой сюжет абсолютно самостоятельно. При этом делалось это все такими простыми средствами. Для того, чтобы, например, в этом кадре отразить этот свет, а он у Урусевского и Колотозова есть всегда. Даже когда речь идет о самом страшном, свет пронзает тьму. Использовалась обыкновенная жестяная крышка от консервной банки, которую протыкали гвоздями, и потом эта крышка насаживалась каким-то образом на камеру, и возникали удивительные явления. Вот сейчас у нас с вами есть компьютерные технологии, но удивительно, ничего этими компьютерными технологиями не прибавлено. То есть то, что происходило тогда, и сформировало киноязык о войне. Я покажу вам фрагмент из фильма, который мало кто знает. Ну, «Летят журавли» – это фильм, который получил Каннскую золотую ветвь, и поэтому он хорошо известен. «Судьбу человека» мы все с вами смотрели, но есть фильм, который практически не показывает телевидение. Это фильм Михаила Калика «До свидания, мальчики». Поднимите, пожалуйста, руку, кто когда-то видел этот фильм. Снят он в 60-е годы. Калик потом уехал в начале 70-х в Израиль, и его имя было вычеркнуто из советской культуры, из русской культуры. Но «До свидания, мальчики», на мой взгляд, я, естественно, допускаю, что я могу быть очень субъективна, это лучшее высказывание на тему Великой Отечественной войны, и вряд ли когда-то это высказывание будет лучше. Это история 3 мальчиков, которые оканчивают школу. В этом фильме вообще нет кадров войны. Это предвоенный июнь и предчувствие войны. Война идет только в титрах, но эти титры, их несколько в фильме,
передает такое напряжение. Вот понимаете, иногда для того, чтобы вникнуть в суть, достаточно одного предложения, написанного предложения. Да, можно снять сериал со взрывами, с кровью, а можно написать одно предложение, но оно будет таким, что отразит суть происходящего. Итак, «До свидания, мальчики». Лучшее произведение Михаила Калика. 1964 год. Первый кадр. Герой, который приходит к матери и сообщает о том, что он решил стать курсантом военного училища. Он не подозревает о ситуации в мире, а его мать высокопоставленный партийный советский работник, которая прекрасно понимает, что творится в мире, и которая, естественно, как партийный работник, не может в то же время сказать сыну о том, что начнется война. Сыграла роль матери величайшая актриса, это Ангелина Степанова, актриса 50-х, 60-х годов. И я хочу, чтобы вы обратили внимание на крупные планы. Крупные планы, кстати, практически исчезли из современного кино, потому что актерам их трудно выдержать. Это самое трудное в кино, но и очень важное, потому что крупный план максимально приближает зрителя к изображаемому миру, и крупный план, по сути, снимает дистанцию между зрителем и экраном. Звук не очень хороший, сейчас я потише сделаю, не очень хороший, он не очень внятный, фильм еще не переработан. Отлично. Смотри-ка, он перебрал всю посуду. Ты просто умница и заслужил роскошный ужин. Я тебе пожарю яичницу с колбасой. Мам, ты знаешь, а меня комсомол призывает в военное училище. Ты что же сказал? Нас вызывали в горком сегодня. Понимаешь, город должен послать 3 лучших комсомольцев. Вот, и меня в том числе. Я пойду лягу. Мам, ты же обещала яичницу с колбасой. Пожарь сам, сынок, я что-то устала. Мам, первый раз в жизни я по-настоящему нужен комсомол. Ну неужели я должен отказаться? Ну ты бы отказалась? Володь, ты когда-нибудь брился? Ты очень вырос. Тебя трудно узнать, так ты вытянулся за этот год. Вот в фильм врываются документальные хроникальные кадры буквально на 1 минуту, а так весь фильм замешан на абсолютном мальчишеском счастье. Счастливые мальчики, которых посылают в военное училище и которые мечтают примерить на себя погоны, примерить костюмы. И
вот этот контраст между ожиданием радости и счастья, в конце мы понимаем, что герой остается совсем один, и заканчивается фильм проводами в военное училище, мать провожает сына, и последний титр. Мою маму я больше никогда не видел, ни живой, ни мертвой. То есть, повторяю, реальная военная история, она дана только в титрах. Все смерти даны только в титрах. Вот это подлинное высказывание, хотя тогда, в 60-е годы, казалось, что мы высказались на эту тему, однако в 70-е годы потребовался новый язык, и сейчас я задерживать внимание на 70-х не буду, но кульминацией новой правды, а в 70-е годы был поставлен вопрос о реальности войны. Вот если 60-е от войны уходили, то в 70-е годы войну стали изображать крупным планом. Самый страшный фильм, это фильм, который уже вышел в конце 70-х, который снимался в конце 70-х, но вышел в начале 80-х, это фильм Элема Климова «Иди и смотри». Представители более старшего поколения, я думаю, помнят, как мы воспринимали этот фильм, потому что нам никогда ничего подобного не рассказывали и не показывали. Это история мальчика, история белорусского народа. И вот перед вами кадры одного и того же героя, который оказывается в гуще событий. И обратите внимание, как меняется его лицо. За 2 часа экранного времени мальчик превращается в старика. Это было очень важное высказывание, потому что советское кино – это кино героическое. Да, это так называемый героический эпос. В основном это были фильмы о подвигах советского народа. И сама война представлялась в первую очередь как место подвига, как место, в котором человек может стать героем и проявить самого себя. В 70-е годы вдруг открылась другая сторона войны. Это не героизм, да, это что-то другое. Это претерпевание, это мир, в котором человек не может существовать. И, кстати, первым об этом заговорил, наверное, Андрей Тарковский в фильме «Иваново детство», фильм о Иване, который наравне со взрослыми участвует в войне, но в финале фильма Тарковский, скажем так, умертвляет своего героя, прекрасно понимая, что у него нет будущего. Для Тарковского война – это механизм, который калечит человека, и человек уже не в состоянии адаптироваться к нормальной жизни. Мы, кстати, мало об этом знаем, о том, что было с людьми, которые возвращались с войны. Да, с одной стороны, это были герои, но с другой стороны, я потом еще прочитаю вам стихотворение Бориса Слуцкого, были и люди абсолютно ненужные. Там кто-то был контужен, кто-то ранен, кто-то не находил себя в обычной жизни. То есть война – это еще и потерянное поколение. И вот сегодня настала очередь еще одного переосмысления. Да, это уже 21 век. Режиссерам, которые берутся за эти темы, можно давать медали за мужество, потому что после высказываний 60-х и 70-х практически это нереально. И сейчас я вам расскажу о фильмах 21 века. Не все фильмы мы можем оценивать однозначно положительно. То есть здесь в этом списке есть провокационные фильмы,
и не случайно так много отрицательных отзывов. Но, наверное, важно, что все-таки режиссеры берут самые болевые точки. Начну я с фильма Константина Фама. Это фильм «Свидетели». На самом деле это трилогия, которая состоит из 3 фильмов. «Туфельки» – это короткометражка, «Туфельки» были сняты еще в 2012 году, «Брут» и «Скрипка». Все эти 3 фильма в конечном итоге объединены темой Холокоста. Почему я начала с этого фильма? Потому что, на мой взгляд, Константин Фам, как наш современник, да, у него семья связана с этими событиями, и его мать прошла через Холокост. Но сам, конечно, он уже далек от 41-45 годов, он понял главное. Для того, чтобы сегодня высказаться на эту тему, а ему высказаться очень хотелось, и это его главное высказывание, необходимо изменить оптику. То есть необходимо полностью изменить киноязык, потому что делать то, что делали в 60-е и 70-е, уже невозможно. Это повторение, и время другое. Что такое фильм «Туфельки»? Это буквально 7-минутный, 10-минутный фильм. Я понимаю, что здесь не все филологи, но есть такое понятие метонимия или синекдоха. Часть вместо целого. То есть маленькая деталь, через которую можно воплотить целое. Фильм «Туфельки» – это фильм, история о туфельках. Снимаются только они. То есть в этом фильме вообще нет людей, и камера движется только по низу. Но вместе с тем, через эту историю молодой героини, имени мы не знаем, которая однажды увидела туфельки на витрине магазина, да, мы проходим историю любви, мы проходим историю семейного счастья, историю начала войны, и в конечном итоге мы видим эти туфельки уже в горе вот туфелек, да, это Холокост, понятно, что героиня погибла. Начало туфель. То есть только мечта о красивых туфельках, которая потом сбудется.
понятен. Обратите внимание, как хорошо прочитывается история. Да, вот, казалось бы, нам ничего не показывают, и в то же время на наших глазах сплетается целая история, настолько язык внятный. Кстати, это очень важно, потому что у современных как театральных, так и кинорежиссеров очень часто само высказывание является не совсем ясным, не совсем понятным для зрителя. Вот тут все ясно, и заслуга, конечно, режиссера в том, что он показывает необходимость поиска этого киноязыка. Вот последняя уже картинка, когда эта красная туфелька лежит среди других туфелек жертв Холокоста. История с новым языком и с новым подходом, и иначе это сегодня быть не может. Потому что, посмотрите, есть то, что мы называем имперским кинематографом. Это то, что показывают на широком экране. Это попытка вторичной мифологизации. Такие фильмы, как «Сталинград», Т-34, «Битва за Севастополь» и так далее. Я не говорю, что это плохо. Да, наверное, мы нуждаемся в разных фильмах, но в то же время плохо то, что в этих фильмах подлинная война постепенно подменяется компьютерными картинками. Да? А вот то старое уходит на второй план. То есть мы закладываем основы нового видения, очень сильно искажая основу. А современное кино очень часто напоминает компьютерные игры, в буквальном смысле слова, потому что, как вы знаете, и операторы, и режиссеры используют в первую очередь компьютерные эффекты. То есть накладываются две несовместимые вещи. Здесь это сделано более бережно. А вот у Константина Фама есть еще один фильм «Кадиш», 2019 год. Можете себе его отметить. Это очень неплохо, но по сравнению со «Свидетелями», конечно, это, ну скажем, очередной неплохой фильм о Великой Отечественной войне, но этот фильм не приближается к тому, что сделал режиссер до этого. Далее, еще один такой неоднозначный крайний фильм, фильм «И все осветилось. Свет вокруг». Режиссер Лев Шрайбер. Это русский режиссер, хотя фильм снят в Соединенных Штатах Америки. Актеры практически все русские или украинцы. Почему интересен эксперимент? Я покажу сейчас несколько кадров, и вам станет понятно. Это трагикомедия. Да, по отношению к военному кинематографу слово «комедия» немножечко не то слово вы ощущаете. И я сегодня не принесла этот фильм, потому что мне он очень не понравился. Мне понравился не потому, что я идейно против комедии о войне. Он слишком грубо сделан. Это такой фильм, нашумевший «Праздник». Может быть, кто-то смотрел о военной блокаде Ленинграда, снятый в фарсовой форме. Фильм Красовского. То есть абсолютный фарс, наложенный на трагедию Ленинграда. Может быть, как эстетический эксперимент это интересно, но мы должны понимать, что все-таки есть еще люди, которые эту блокаду пережили. И искусство не имеет права разрушать мифы этих людей, искусство не имеет права отменять их подвиг. А вот в этом фильме, да, здесь соединение трагического и комического, но сделано это более, я бы сказала, щадяще. Молодой американец решает узнать об истории своей семьи. Когда-то его бабушка и дедушка в Западной Украине были расстреляны немцами. Он приезжает, хотела я сказать, в Россию, нет, не в Россию, на Западную Украину, да, теперь Украина уже давно не наша. И три героя
путешествуют по этой Украине в поисках заброшенного места, где произошел расстрел. Один из них старый человек, который всю свою жизнь посвятил тому, чтобы забыть о происходящем. Вот это очевидная мысль о том, что мы от прошлого никуда не уходим. Прошлое и наша изнанка обязательно возвращаются. И в фильме очень много эпизодов таких вывернутых наизнанку. Даже часто герои одевают случайно одежду наизнанку, и там такие незначимые вроде бы фразы, да, ты майку одел наизнанку, и крупный план этих швов. Фильм сделан хорошо, и этот старый человек, который вновь вынужден по воле случая встретиться со своей молодостью, встретиться с тем, от чего он бежал, в конечном итоге он не выдерживает этой встречи с реальностью, встречи с собой и уходит из жизни, да, трагический конец. Но сам фильм, вот постепенное открытие войны для людей, которые не имеют к этому отношения. Один из них американец-философ, он действительно подготовлен, а другой балбес, да, которому нет вообще дела до того, что было, нет дела до своего деда, который с ним путешествует, нет дела до войны, и он вообще ничего не знает. И вдруг, вот нужно посмотреть, как в финале меняется его взгляд, да, вдруг неожиданно происходит эта встреча. Не так грубо, как в фильме «Мы из будущего», я думаю, многие из вас смотрели этот фильм, но только небольшой фрагмент, они в конце концов приезжают к женщине, которая всю свою жизнь посвятила тому, что она в коробках хранит вещи расстрелянных. То есть периодически до нее кто-то доезжает, но последние 10 или 15 лет она живет абсолютно одна, потому что ну, вот память стихает, и уже людям не нужны эти вещи. Они доходят до нее, коробки с вещами. Это моей сестры обручальное кольцо. Это обручальное кольцо. Она спрятала его в банку и зарыла в землю. Она мне сказала на всякий случай. Многие так делали. На этой земле полно колец, денег, фотографий и разных еврейских вещей. Да, я нашла кое-что. Ну, сколько там еще осталось? She's also a collector. Она тоже коллекционер. She remember my grandfather? Она помнит моего деда? Вы помните его деда? А кто его дед? Вот этот парень на фотографии. Сафран. Да. Сафран. Моя семья, они... В случае, если я... Моя семья хотела бы, чтобы вы это взяли. За все, что вы сделали. Что это такое? Деньги? За все, что вы для них сделали. А что я для них сделала? Вы спасли его деда. Нет. Это была Августина.
это Августина, это мама, это я. А это Сафран. Августина и я. Мама очень любила Сафрана, он был вежлив к ней. Он говорил, что она красивая, хотя она была вовсе не красавица. Вот обратите внимание еще один способ ведения войны. То есть войну вы здесь не увидите. Но ощущение того, что есть война, она полностью меняет всех героев. То есть в конце они становятся совершенно другими людьми, а старый дед, вспоминая о том, что, желая спастись, он поменял себе имя, поменял судьбы, отрекся от еврейства, он не выдерживает, все тогда погибли, он один чудом спасся, он не выдерживает этой правды и в конце концов уходит из этой жизни. И последние кадры – это вот его совершенно, ну, условно скажем, безмозглый внук, который ошарашен происходящим, который вдруг понимает впервые, что война – это на самом деле не так далеко, а и близко. Он понимает, что от прошлого человек не убежит. То есть путешествие, которое меняет героя, военное путешествие. Следующий фильм, выдающегося режиссера, я думаю, те, кто интересуется кино, знают это имя, фильм Александра Сокурова, ученика Андрея Тарковского. Режиссер снимает до сих пор, это артхаусное экспериментальное кино, и у Сокурова есть фильмы, которые посвящены феномену власти. Он снимает практически одновременно фильм «Молох», посвященный Гитлеру, и фильм «Келепс», посвященный Ленину. Как сделаны эти фильмы? Фильм «Молох» – это фильм «Один день из жизни Гитлера». Он, на удивление, очень красивый. Да, то есть это цветное кино, которое является самостоятельным произведением, потому что это очень странно сочетать вот такую историческую тему с акварельной палитрой. То есть нечеткость изображения и ощущение, что перед нами акварели, а не картины. Действие происходит в замке, главные действующие герои Гитлер и Ева. История их любви, но, конечно, это не поэтизация Гитлера ни в коей мере. И это не фильм, который, допустим, ставил бы своей целью уничтожить этот образ. Это попытка понять, что это такое, почему происходит так, что в какое-то мгновение человек начинает вершить историю, и человек начинает ее менять. Фильм трудный для просмотра, в отличие от предыдущих фильмов, но фильм очень необходимый. Кстати, интересно, что во всех фильмах Сокурова играет практически один и тот же актер, это Леонид Мозговой. И именно Леонид Мозговой исполнил такие разные роли, как роль Ленина и роль Гитлера. Сходство потрясающее. Немцы, вы знаете, как Сокуров снимал фильм «Молох», играют практически все русские. Никто не знает немецкого языка. Вы понимаете, что немецкий язык сегодня не популярен, и если английский язык знают почти все, то немецкий язык – это язык достаточно редкий для современной России. Сокуров, невзирая ни на что, заставил всех русских актеров выучить немецкий текст. Они говорят на нем, а потом это переводится точнее, просто перевод закадровый на русский язык. Почему ему это нужно было? Актеры умоляли его говорить на русском. Он сказал:
когда мы говорим на русском языке, у нас одна мимика. А когда мы говорим на немецком языке, по-другому. То есть мышцы задействованы. Это историческая неправда. То есть если мы хотим снять фильм о немцах, мы должны говорить на немецком языке. И он добивается такого эффекта, что немцы после просмотра этого фильма сказали, что это самый близкий по визуальному фону и по проникновению образ. И самое точное понимание. Посмотрите, как понимается эта тема широко. Гитлер – это тот, кто может встретиться вам, когда вы спускаетесь по лестнице собственного дома. Да, тут у меня немножечко неправильно написано, не обращайте внимания. То есть это, опять-таки, не мыслится как история, которая очень далеко от нас. Да, нам кажется, что это события, до которых нам уже не дотянуться. Ничего подобного. Все, что происходило тогда, может происходить и сейчас. То, что мы называем кризисом человечности, и это очень страшно. И не забывайте, что мы с вами живем в особое время, да, когда людей погоны тоже меняют. Да, стоит надеть форму, и человек меняется. Как все изменчиво. Мы не знаем, что будет завтра, мы по большому счету не знаем, что происходит сегодня. Поэтому это фильмы еще и о нас с вами. Еще один фильм, обращенный к феномену нацизма, фильм, который был снят в 2016 году, фильм Андрея Кончаловского «Рай». Я думаю, что многие из вас этот фильм смотрели. Фильм, который был обруган критикой, и я помню свое ощущение. Я, в общем-то, человек литературы, как вы понимаете, я очень верю печатному слову, но почему-то на всякий случай я решила сходить в кинотеатр. Сразу же обращаю ваше внимание, что если фильм предназначен для широкого просмотра, его там и нужно смотреть. Это все равно, что мы смотрим картины в альбоме, а не видим их наяву. То есть фильмы предназначены для определенного просмотра. Я пришла в кинотеатр, в общем-то, не ожидая ничего, и я помню, по крайней мере, и собственное потрясение, и потрясение тех людей, которые пришли со мной. Фильм «Исповедь». Только в конце фильма мы узнаем, что три главных героя оказываются на исповеди перед Богом. Их уже нет в живых. Но эта интрига сохраняется до конца фильма. Мы не понимаем, где происходит в действии. Они рассказывают нам о своем существовании. Один из них высокопоставленный офицер, нацист, герой-романтик, герой, который свято верит в нацистскую идею и в то, что рай на земле возможен. С другой стороны, это героиня, которая попадает в концентрационный лагерь, бывшая русская, живущая во Франции и укрывающая детей евреев. И третий герой – обыватель. То есть война показана с точки зрения трех героев, очень разных. В финале становится понятно, что их уже нет, и каждый из них пытается рассказать свою правду перед Богом. Вот эти последние кадры меняют абсолютно всю оптику фильма, меняют все восприятие и разворачивают нас к концу. Андрон Кончаловский, или Андрей Кончаловский, режиссер удивительный, потому что снимал он «Рай», когда ему было 78 лет. Это редкий случай творческого долголетия, я бы сказала, один из единичных случаев. Причем фильм, снятый, он черно-белый,
но он снятый в формате 4:3. Это лучший формат для черно-белого изображения, классический формат, потому что вот эти рамки, они мыслятся по-разному. Почему я и говорю, что нельзя смотреть вот здесь. И фильм, снятый на глубоких черно-белых контрастах, вот даже по картинке это видно, в то время как единственное размывание фильма происходит как раз вот в моменты исповеди, когда черно-белый контраст уступает место уже серому изображению. Сейчас я вернусь к этому фильму. «Парадис», «Рай». Сейчас покажу вам фрагмент из финала. В концлагере героиня встречается со своим бывшим ухажером, это как раз и есть высокопоставленный эсэсовец, и в конечном итоге он поступает очень мужественно. Он решает спасти ее, а сам остается и погибает. Но она, в свою очередь, понимает, что выхода нет. Да? То есть выйти из этой войны ей не удастся. Даже бегство ее не спасет, потому что она не сможет жить прежней жизнью, увидев то, что она увидела. И она предлагает бежать своей соседке по нарам, у которой есть дети. У нее нет никого. Почему я показываю этот эпизод? Потому что, кажется, Кончаловский впервые показывает нам, я бы сказала, случайность подвига. Вот нам подвиг показывают всегда так, как будто человек к нему готовился, как будто мы идем на этот подвиг. Но чаще всего подвиг – это случайность. Потому что инстинкт самосохранения – это первичный инстинкт, да? Он работает у всех. И когда героиня рассказывает эту историю Богу, она сама не понимает себя. То есть она не может ответить на вопрос, почему она так поступила. Не могу любовь есть. Я не могу ответить, почему я пошла вместо Розы. Меня что-то толкнуло, это не я сама пошла, это как-то... Это само случилось, понимаете? Зло, оно растет без посторонней помощи, а чтобы было добро, всегда нужно усиливать последние усилия, чтобы не потерять эту последнюю надежду, что там за гранью зла, там будет чудо, что любовь есть. Мне теперь нечего бояться, кроме своего Бога. Тебе нечего бояться. Входи. Это спасенная ею женщина. Фильм «Дылда» Кантемира Балагова, который тоже очень-очень сильно разруган. Небольшое стихотворение Бориса Слуцкого. Когда мы вернулись с войны, Слуцкий фронтовик, который получил очень тяжелое ранение, по сути, ему полголовы снесло, и потом он был человеком, который всегда стоял рядом, но не со всеми. Итак, когда мы вернулись с войны, я понял, что мы не нужны. Захлебываясь от ностальгии, от несовершенной вины, я понял, иные, другие, совсем не такие нужны. Господствовала прямота, и вскользь сообщалось людям, что заняты ваши места, и освобождать их не будем. А звания ваши и чин, и все ордена и медали, конечно, за дело вам дали. Вот посмотрите, это очень нешкольная поэзия. В школе вам об этом вряд ли говорили, но есть и такие стихи. Стихи русского интеллигента, который прошел через войну. И еще одно стихотворение, потому что фильм будет связан с этими
с мыслями. Это Ольга Бергольц. Мы ее знаем по ленинградскому циклу. Ольга Бергольц не уехала в эвакуацию и читала свои стихи вместе с Анной Ахматовой, поддерживая тем самым ленинградцев. Но у Ольги Бергольц есть стихи, которые были опубликованы только после перестройки, в том числе и это. Кстати, она тоже оказалась очень ненужной после войны. Посмотрите, как война будет передана. На собрании целый день сидела, то голосовала, то лгала. Как я от тоски не посидела, как я от стыда не померла. Долго с улицы не уходила, только там сама с собой была. В подворотне с дворником курила, водку в забегаловке пила. В той шарашке двое инвалидов в 43-м брали Красный Бор. Рассказали о своих обидах. Вот был интересный разговор. Мы припомнили между собою старый пепел в сердце шевеля. Штрафники идут в разведку боем прямо через минные поля. Кто-нибудь вернется награжденный, остальные лягут здесь тихи, искупая кровью забубленной все свои небывшие грехи. И, соображая еле-еле, я сказала в гневе, в хмелю, как мне ваши праведники надоели, как я наших грешников люблю. Да? То есть тоже совершенно другая поэзия. И сейчас речь пойдет о так называемом посттравматическом синдроме. Да? Когда мы вернулись с войны, я понял, что мы не нужны. Вот этих людей было очень много. Это, с одной стороны, были люди, искалеченные в прямом смысле слова. И, опять-таки, старшее поколение, наверное, помнит, что однажды этих людей, которые обычно просили милостыню и сидели на таких тележках без ног, у них были культи, в одно прекрасное утро вывезли всех. По сути, это были либо соловки, либо валаам. Там были созданы такие лагеря, в скобочках, за ними продолжали ухаживать, но они были отделены от других. Были люди, которые просто не справлялись, потому что невозможно было соединить тот опыт, через который они прошли, с новой жизнью. И фильм Кантемира Балагова – это очень молодой мальчик. Понимаете, когда я смотрела фильм, я постоянно ловила себя на мысли, что вот молодой мальчик, которому чуть больше 20, может быть, не имеет права высказываться на эту тему, или он высказывается, но как-то не так. Но вот сегодня читала лекцию по Тихому Дону, и вот, поскольку пересеклись эти темы, подумала о том, что вообще-то Шолохов писал «Тихий Дон», когда ему тоже было немногим за 20 лет, но ведь высказался же за все поколение. Понятно, что он был свидетелем. То есть возраст здесь не причина. Вот очень страшный фильм «Дылда», 2019 год. То есть фильм, который снят 1,5 года назад. Фильм проходил в широком прокате. Народу было очень мало, по крайней мере, когда я смотрела фильм, нас 5 или 6 человек в зале сидело. Потому что если такие фильмы, как Т-34, рекламируют, то фильм «Дылда», конечно, никто не рекламировал. Вы, наверное, даже по кадрам видите на необыкновенную визуальную составляющую. Это рифма ядовито-зеленого и красного цвета, две героини, Ия, Дылда, которая выделяется среди всех и которая постоянно не вмещается в кадр, то есть она, эта идея невместимости в новую жизнь, она подчеркнута вот такой метафорой. Дылда, она выше всех на 2 головы, и поэтому экран постоянно ее срезает.
то голову, то еще какие-то другие части тела. Она контужена, бывшая зенитчица, воспитывает мальчика, которого в приступе остолбенения, а это то, что она принесла с войны, периодически она цепенеет, она нечаянно душит. Она не виновата в его смерти, потому что вот в такие, она его очень любит, но в такие мгновения она не владеет собой. Потом возвращается с фронта ее подруга Маша. И оказывается, что это Машин ребенок, которого она передоверила Ие. Маша так или иначе тоже не нужна. Вообще это две героини абсолютно ненужные, которые пытаются начать жить заново, но у них не получается. Маша решает родить. Но нового ребенка, но она не может это сделать после ранения, как она говорит, я внутри напрасная, я внутри порожняя, пустая. Да? И это тоже метафора пустота человека, из которого война вынула все. И новая жизнь, как бы они ни старались, практически невозможна. И тогда у Маши, который, кстати, тут еще интересно, Ия всегда в зеленом, Маша в красном. Маша красива, в отличие от Ии, Ия просто юродивая. Маша решает, что родит за нее Ия, и она обязывает подругу родить ребенка. Да? То есть ты погубила моего мальчика, ты мне родишь нового ребенка и отдашь мне его. В конечном итоге выясняется, что там следует, конечно, ряд абсолютно унизительных для Ии сцен, когда Маша в буквальном смысле слова приводит к ней мужчину, который должен зачать новую жизнь. Но Ия тоже оказывается пустой и порожней. То есть вот драма двух женщин. Фильм действительно раскритикован. Он сделан изумительно. То есть вот то, как выстроена цветовая гамма. В конце фильма, кстати, героини начинают меняться атрибутами красного и зеленого. То есть вот даже здесь видно, что вот там Маша, на ней зелененький шарфик, а у героини появляются тоже красные детали, то есть герои, которые противоположны друг другу, начинают сближаться. Но Балагов заговорил действительно о вещах, о которых мало кто говорил, о невозможности вернуться, о невозможности начать новую жизнь. Старый мир и новый мир не соединяются. Это, понимаете, еще вот чем хорош кинематограф оттепельный, там соединялось. Да, судьба человека, вы все помните. Возвращается Андрей Соколов, выжжено, опустошено, пусто, он один. Но он схватывается за Ванюшку, и вроде бы возможно продолжение. Вот так, конечно, было, и не случайно выжили и прожили, но были еще и какие-то другие сюжеты. И Балагов как раз говорит об этом. И еще один фильм, фильм режиссера очень неоднозначного. Я просто знаю, что вот здесь сидят представители удмуртской интеллигенции, для которых фильм, точнее имя Алексея Федорченко, имя крайне неоднозначное, это вот фильм о луговых женах Марии, понятно, да, о чем идет речь. Просто Федорченко, когда начинал себя в качестве режиссера, это часто бывает, когда человек замахивается на мифы чужих культур, не понимая их.
То есть он обратился к марийской культуре, и марийская интеллигенция не смогла воспринять его фильма в силу того, что марийцы живут мифом изнутри, а это внешняя точка зрения. Но фильм, о котором я сейчас вам скажу, это фильм 2018 года «Война Анны». Кто-нибудь видел этот фильм? Да, Татьяна Ивановна. Фильм «Вакуум». Фильм практически без звука. Кстати, в фильме звучит русская, украинская, венгерская, немецкая, французская речь, но эта речь услышана героиней, маленькой героиней, которая пытается выжить, она непонятна. Вот для меня это знак, потому что Федорченко ставит проблему того, что нет сегодня языка, уже, к сожалению, нет, на котором можно было бы говорить об этой теме. Пустота, вакуум, есть попытка дотянуться. Казалось бы, такая тоже немного спекулятивная тема «Ребенок на войне». Да, вы знаете, что это легко, но Федорченко по-новому освещает эту тему, потому что его Анна, еврейская девочка, которая выползает из-под земли, на ней гора расстрелянных, она оказывается чудом живой, и это долгие-долгие кадры. Когда я смотрела фильм, первый раз, я вообще не могла понять, о чем идет речь. То есть предельно крупный план, непонятно, что на экране. То есть вот когда мы предельно приближаемся, то есть что происходит, какое-то шевеление земли, непонятно земля, какие-то куски, лохмотья, потом постепенно камера отделяется, и уже становится понятно, что вот это шевелится земля, и героиня как бы рождается из этой земли, это ее вторая жизнь, но она ее проведет в школе, она сможет спрятаться в камине, и фильм, вы знаете, он мне чем нравится? С одной стороны, это, по сути, история Робинзона Круза, который оказывается на необитаемом острове, то есть девочка, которая творит для себя мир, осваивая ее. Это одновременно и отсылки к Алисе в стране чудес, какой-то другой зазеркальный мир, потому что Анна смотрит на этот мир сквозь такие царапины зеркала. Мир звуков, мир касаний, мир выживания. То есть война изображается вот предельно близко, потому что это, знаете, такие тактильные ощущения, неуловимые звуки, практически темнота, из которой что-то проглядывает. И отсюда погружение в фильм, они вместе с кошкой уже вместе будут есть. Вот подводя итог, естественно, этих фильмов намного больше, и даже сегодня я вам гораздо больше принесла, нежели успела рассказать. Конечно, речь идет о том, что сегодняшний кинематограф – это кинематограф, который вынужден прибегать к совершенно другому языку, к совершенно другой оптике и каким-то образом ставить другие темы. И здесь возникает самое главное противоречие. С одной стороны, это то, о чем говорила Анна Ахматова, нас здесь не стояло. То есть насколько имеют последующие поколения говорить о том,
что не являлось частью их опыта. Да? С другой стороны, культура, повторяю, любая, нуждается в продолжении мифа, нуждается в его обновлении, и поэтому, несмотря вот на это противоречие, все равно вот это то дело, которое кинематографу необходимо. Я жду, если есть ваши вопросы. У меня вопрос. Это обыкновенный фашизм, да? Вот, а документалистика, как она все больше не продолжается? Документальное кино? Вот на уровне Рома обыкновенный фашизм. Вот смотрите, обыкновенный фашизм – это действительно был фильм, который тогда явился вехой. Да, причем он же на грани, это не просто документальные хроники, он еще и на грани художественного. Это осмысление нацизма. Что в дальнейшем происходило? Во-первых, были случаи, когда документальная хроника включалась в фильм, например, «Калик. До свидания, мальчики», или неожиданное включение хроники в фильм Андрея Тарковского «Зеркало». Но, вот посмотрите, у нас практически нет хорошего документального кино. А это нужно, тем более, что сейчас постепенно рассекречивают архивы. То есть ведь огромное количество пленок, да, а тогда операторы погибали на фронтах, оно оказалось законсервированным. То есть это те материалы, которые нельзя было показывать. Вот сейчас постепенно это все открывается, но ведь это нужно опять-таки осмыслить, соединить, это сырой материал, почему-то документального кино практически нет. Более того, вот я вам не рассказала, сейчас существует очень много фильмов, например, Литва, Эстония, Латвия, Западная Украина, Белоруссия. Вот помимо того, что, допустим, у немцев свой взгляд, да, и очень много фильмов о том, как они видят войну. Сейчас появилось очень много фильмов со стороны постсоветского пространства. И вот особенно прибалтийские фильмы, литовские, особенно латвийские, это фильмы, которые предлагают уж очень собственный взгляд в своей массе, да, потому что, да, мы для них оказываемся тоже врагами. И если вы смотрите на эти фильмы, понимаете, каждая культура имеет право на собственный миф. То есть где-то нужно критически. То есть не обязательно там правда. Я не говорю, что они лгут, они так видят. Но мы имеем право на собственный взгляд. Вот что я хочу сказать. Особенно потрясают, кстати, очень часто те же немецкие фильмы. А вот Кончаловского актер, ведь он немец играл, да? Да, да. Хильмана, да, немец. Это его взгляд. Да. А как он среагировал на критику? Не читали, не смотрели? Я вообще говорю, почему так критически относятся? Хорошие, сильнейшие фильмы. Вам тоже понравилось? Конечно. Мне тоже понравилось. Это единственное внятное высказывание, когда становится ясно, почему целый народ был очарован Гитлером. Да. Да, потому что так это как-то непонятно. Вроде бы, как можно идти вслед за его идеями? А вот в этом фильме это очень хорошо показано, потому что так, как об этом рассказывает Хильман, причем, посмотрите, умница, интеллектуал, красавец, студент-славист, который увлекался когда-то Чеховым, да. И он очень Чехова хорошо знает. И это герой, для которого эта идея есть идея возрождения нации, идея возрождения немецкого народа. Это герой, истинный патриот. Он действительно так показан. И это герой, который готов отвечать до последнего за свою идею. Поэтому, вот, пожалуй, на сегодняшний день единственное высказывание вот такого рода. Это ни в коем случае не оправдание, но это попытка понять. Тем более, как есть люди. Да, да. Его уже... Татьяна Вячеславовна, мне очень заинтересовали фильмы Константина Фама. Их можно скачивать где-то на ютубе. Какой? Константин Фам. Это есть. Абсолютно все есть в интернете. Я только дылду не нашла, и то на момент скачивания. Фам есть. Есть. И обратите внимание, что, по-моему, до сих пор сейчас идет фильм «Уроки фарси». Вы посмотрели на широком формате? Нет. Сходите.
Он Фильм, идет? ну, по крайней мере, на прошлой неделе еще шел. Только минус в том, что в 2 кинотеатрах, это Петровский и Ролекс, и по одному сеансу 8:30 вечера. Вот я думаю, специально так делают или не специально, непонятно. Уроки фарси, албанец еврейского происхождения, придумывает, что он перс, чтобы его не расстреляли. А его, по сути, начальник, оказывается, всю жизнь мечтал изучить персидский язык. И он решает его не расстреливать, но чтобы тот давал ему уроки фарси. И этот герой, который не знает этого языка, придумывает его на ходу. То есть он дает уроки, то есть придумывая язык, который не существует. Вот еще один вариант сюжета, совершенно необыкновенного. Там потрясающая игра актеров. Действительно потрясающая. Сходите, если еще этот фильм идет. Вот это то, что сейчас происходит прямо. На прошлой неделе он был, потому что я говорила студентам: сходите. На этой неделе не знаю, но вдруг еще идет.